Любовь с первого взгляда. Ее звали Анной, и всю свою жизнь она прожила во Флоренции, в маленьком уютном доме, что выходил своими окнами с белыми наличниками на одну из центральных мощеных улиц, залитым теплым средиземным солнцем. Ее квартира находилась на первом этаже. Завесой от ненужных взглядов и вмешательств в личную жизнь были цветы в больших глиняных горшках, стоявших на подоконнике. Он появился внезапно, большой и красивый, с седой головой. Он был благородных кровей, не то что она. Ему было порядком лет, больше, чем ей, но в нем еще чувствовалась сила и мощь. Он встал в тени напротив ее дома и просто смотрел, как она поливает цветы. Она заметила его взгляд, но никак не могла подумать, что может хоть чем-то заинтересовать его. Ей вдруг показалось, что она поняла его. Всего и сразу. Была в его карих глазах печаль одиночества, знакомая Анне, и это сближало их. А он продолжал разглядывать ее, ничуть не смущаясь. А она подумала, что он не из приезжих, а местный, но почему-то раньше никогда не встречала его. Потом он вздохнул, оглядел толпу туристов и медленно пошел, не прощаясь, вдоль узенькой улицы, по которой обычно не ходят зеваки. На следующий день, в это же время, он пришел опять. Также стоял и молча разглядывал ее. А она дольше обычного поливала и подрезала цветы на подоконнике. Ей вдруг захотелось, чтобы он приходил к ней каждый день. Он словно почувствовал ее желание и стал приходить ежедневно. Сначала стоял, потом присаживался поудобнее и также пристально смотрел на нее своими печальными глазами. Они смотрели друг на друга, не замечая толпы туристов. Им не нужны были слова. Они как будто боялись, что слова разрушат их зарождающуюся любовь. Как-то она специально приготовила для него сэндвичи, и когда он появился в очередной раз, достала их и знаками предложила угоститься. Он внимательно посмотрел на нее, медленно встал со своего места, подошел и также молча взял один из них. А на завтра у нее случился день рождения. Она красиво оделась, накрыла на стол и стала ждать. Она решила сделать себе подарок. Сегодня она пригласит его к себе. Будут гореть свечи, она выпьет хорошего тосканского вина. Но он не пришел. Сначала она расстроилась, а потом успокоилась, только корила себя за минутную слабость. А через 3 дня она увидела его из окна, сидящим на крыльце возле ее двери. Она вышла к нему, и он поднял голову. Взглянув ему в глаза, почувствовала, что ему очень плохо. Анна присела с ним рядом и обняла его большую лохматую голову. Он шумно выдохнул и уткнулся ей мокрым носом в плечо. Она гладила его, и ее пальцы нащупывали многочисленные шрамы на голове и теле. И Анна подумала, что хорошо, что он не умеет говорить. В доме достаточно и одного говорящего. Потом она сказала ему, что его ждут сэндвичи, и если он не дурак, то больше незачем шляться по всей Флоренции. И еще она подумала, что, наверное, у собак
тоже случается любовь с первого взгляда.